починається, а веселая ласточка стрелой полетела шагой. А веселые галки ходят на палке туда-сюда, аккуратно, им очень приятно. Еще проходи. Папа семью разгибает и червячков там выпивает, чтобы птенчиков кормить, малых деточек простить. И пить лапки разминает, и печать он наставляет. В небе будете летать, в речке плавать и нырять. А шулав так танцевал, выше лапки поднимал. Тренирует утка лапки, чтобы плавать в пищеклетке. Мечтает страус полетать, но не может он никак. Крылья маловаты, а ноги длинноваты. Днем сова на ветке спит и ушами шевелит. Днем сова на ветке спит и ушами шевелит, а ночью летает, шлюшек пугает. Ловит птичка червячков, спрашивает, кто такой. Воробей. Елка. Медуза. Аист. Аист летает? Летает аист? Полетели. Стол. Стол летает? Нет. Ворона.